Лариса Морозова, выполз котик на карниз. Маша, ты знаешь, что я тебе сейчас расскажу? Выполз котик на карниз, головой вниз повис. Он болтался и крутился, видно, лапой зацепился. Вдруг гроза из-под лес. Кот на деревце полез, перепрыгнул на березу, страшно бедному, серьезно, и с разбега на сосну покорять стал высоту. На верхушке самый он, наш прыгун и чемпион. Там мяукает истошно, так что слушать невозможно. Это видели мы сами, как спасатели спасали по пожарной лестнице в этом самом месяце. Только Тошка не сдавался, он как мог, так отбивался и своими лапами дядю исцарапал он. Котик требовал заботы, он промокший, да и коты требовал внимания, а не наказания. Мы 2 дня его учили, и кормили, и лечили. Он гулять идти боялся, так что дома оставался. Только 3-й день настал, дома кот сидеть устал. Снова вышел на карниз, головой вниз повис.